Це астрофеномен з вами традиційно. Я Маріана Черкасиці. Сьогодні ми долучаємо до нашого ефіру Поліну Корнієнко. Вона дебютний візит здійснює на наш канал, тому підтримуйте лайками, коментарями, підпискою. Ну а в свою чергу Поліна в цьому відео поділиться ексклюзивно ритуалом, який ви зможете зробити виконати саме в новорічну ніч. Поліно, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас бачити і вітаємо Дякую. вас із дебютом. А, хочемо Дякую. сьогодні поспілкуватися з вами на різні теми. Їх дійсно дуже багато, угу. і напевно, на одну із перших хотіли би поспілкуватися саме про вашу книгу. Розкажіть, будь ласка, трішки більше про неї. Що це за книга? Для кого вона буде корисною? Де можна буде її знайти? Моя книга називається Календар нашого времени. Вона йде на трьох язиках: чергу це український язик, руський і англійський. Это серийное издание, первое издание было в 2024 году. Это книга «Календарь и ежедневник. Три в одном». То есть это место для записей. Это книга, которая собирает в себе астрологические, нумерологические знания и знания на весь 2025 год о самых важных датах, событиях и энергетических точках, сильных точках в 2025 году. В этой книге я дала а, краткое описание 2025 года а, о тенденциях, которые ждут а, нас вообще все человечество в 2025 году. И а, дала м, некоторые традиции и религиозные праздники не только христианского Грегора, а и других Грегоров тоже. Поэтому это такое получается сборник три в одном, в котором есть и стиль автора. Это подойдет как для людей, которые в принципе пользуются классическими ежедневниками, но ценят стиль. И также это подойдет для людей, которые хотят э, узнавать какие-то мистические, эзотерические знания. Плюс э, есть место для ваших личных записей. Поэтому это уже вот прямо называется календарь нашего времени, потому что там совмещены разные религии и традиции. І є можливість приобрести, я думаю, що ми ссылки внизу оставимо для того, щоб люди могли його купити. Дякую вам, Обов'язково посилання під цим відео є, тому всім, кому цікаво, можуть переходити за посиланням. Давайте поговоримо із вами про те, чи дійсно в кожної людини є певне якесь призначення на землі. Багато ми чуємо про це, але чи дійсно це кожен чоловік народжується в своїй родовій системі? Во первых. Во-вторых, каждый человек приносит задачи души на эту землю. И у каждого человека, как буквально, если мы возьмем какую-то микросхему, в которой есть определенные заряды, без настройки этих зарядов микросхема работать не будет. Если сейчас ваши зрители смотрят, и есть кто-то, кто связан с электрикой, они меня поймут. Вот. И, в общем-то, так собирается пазл всей Земли из нас, из вроде бы как кажется незначительных судеб, но тем не менее каждая судьба она играет огромную роль и естественно человеческое предназначение это часть этой судьбы. Чи а що таке карма, як вона працює? І дуже часто також ми зустрічаємо такий вираз на рахунок того, що я напевно перебуваю в кармічних якихось стосунках. А чи дійсно це так? Як зрозуміти, що це кармічні стосунки, кармічні люди, зокрема оточують? Карма це просто причина, це отримав, не зробив, теж отримав. Це все, що пов'язане з нашими діями, з нашими емоціями, з нашими мислями. Є більш тонка, карма, яка передає на намислітельно енергетичному. уровне есть карма более грубая например сделал что-то неприятно своему соседу Да в дальнейшем может быть тебе а может быть твоим детям внукам родителям а, вернется это неприятное с тем же качеством возможно в другом проявлении но с тем же качеством то есть карма это вообще причина по которой существует планета, планета Земля если сказать более глобально А Що стосується стосунків, то безпосередньо яким чином формуються кармічні стосунки між людьми, саме між партнерами, маю на увазі в коханні у стосунках? Да, чому іноді буває так, що дуже складно перебувати в цих стосунках, а буває навпаки, що от дійсно по кайфу ви знаєте, по кайфу люди трактують по-разному. По кайфу може бути певний період времени, по кайфу може бути. Быть... под задачу, да, скажем, когда люди в этой теме друг друга понимают, а в какой-то другой, ну, будет только с ней, другой темы, сразу же вроде как и карма. То есть карма это не кара, да, то есть это не а что-то, что наказывает человека. Карма, она существует для того, чтобы человека научить жить без шаблона, то есть делать что-то по-новому, осознавать, что а определенные шаблоны в жизни не имеют а свои активные работы. Более того, они просто не имеют способности уже реализовываться. В прошлом поколении, в прошлых поколениях родовых связей могло. В этом, например, в современном мире не может. И задача человека на этапе попадания во что-то очень тяжелое, неприятное, ответить для себя на вопрос Хочет он это проходить сейчас или нет. Если действительно этот урок нужно пройти, то хотя бы проходить его с достоинством, понимая, откуда ноги растут. Поэтому, отвечая на ваш вопрос относительно взаимоотношений. Если взаимоотношения тяжелые, если взаимоотношения требуют сильной внутренней работы, и голова кипит от непонимания, что от вас нужно, то, скорее всего, есть возможность в этих взаимоотношениях очень сильно вырасти духовно. Дуже цікаво, дякую вам за тлумачення. І власне рано чи пізно все рівно якісь певні стосунки можуть закінчуватися. Якщо дійсно ми втрачаємо людей не в фізичному плані, да а, можна сказати в певному якомусь ментальному, то а, як відпускати а, людей? Да, тому що дійсно буває дуже часто болячи, а, ми не хочемо іноді цього робити, і так далі. От коли приходить уже фініш цих людей в нашому житті, що робити тоді? Когда приходит финиш как правило в общем кармы нет когда мы чувствуем этот финиш очень легко и спокойно как будто бы этот финиш подошел естественным образом и мы ну, не, не знаем ничего кроме него то есть для нас это органично для нас это понятно что все финиш когда финиш притянут за уши когда мы его провоцируем специально но при этом бурлят эмоции мы закручиваем кармические связи еще больше потому что карму нужно пережечь пережить и забыть это самое основное Потім раз... пытаться розв'язати її намеренно не получится. В будь-якому мы ми її проживаємо. Тобто, наша задача все одно через нее пройти, промолоться, як через жернова. Поліна дякую вам. Сподіваюся, що нашим глядачам все зрозуміло із цього. І власне, давайте поговоримо із вами також про ваш челендж коли він буде, яка його головна мета і як. ключевой момент на него можно потрапать Если людям будет интересно взаимодействие со мной, контакт со мной, то этот челлендж как раз создан вот для первого контакта, для знакомства. Это практические медитации. То есть в нем, в нем мы научимся медитировать и концентрировать внимание на своем намерении, на своих целях, на своем теле, в том числе, потому что тело связано с нашими целями. Есть возможность обратной связи со мной. Это мои авторские медитации с психологическими некоторыми заданиями и вопросами для людей. То есть человек может зайти с той же кармической задачей, с судьбоносной какой-то задачей, с важным нерешенным вопросом, и в течение 21 дня на связи со мной, либо же в самостоятельном уже курсе, да, человек сможет решить свой вопрос. Практики визуализации и практически медитации они помогают нам именно научиться концентрироваться. Пять ступеней созданы специально последовательно друг другу. Туда входит и очищение, и расслабление, и видение, и наполнение. То есть это определенные ступени, которые помогут человеку пройти этот путь очень корректно. Челлендж будет каждого 9 числа. Вот сейчас уже 9 января, это будет следующий поток. Он стартнул у нас в сентябре, но вот в январе это уже получается пятый поток челленджа. И 9 января, если люди хотят попробовать себя и в медитациях, и у них есть какие-то задачи, то такой очень легкий, при этом доступный и довольно глубокий формат. Я приглашаю. Тобто, если, -то, например, людина жодного разу не медитувала, то ей будет полезно и зрозуміло, правильно? Да, это не только про медитацию. Через медитацию можно заходить в любые состояния и можно э, работать и со своими мыслями тоже. Я сделал этот челлендж на базе своих собственных медитаций. Да, все верно, вы поняли. Поліно, і давайте тоді розвінчаємо із вами міф на рахунок медитації. Дуже багато хто говорить про те, що це небезпечно, коли ми входимо в медитацію, можна якимось чином підчепити астральну сутність або будь що інше. Чи дійсно це можливо за яких умов і як в цілому а наскільки безпечно для тих, хто буде робити це вперше? На вашому астральну астральної сущності медитацію заходити не треба. Смотрите на велике кількість людей, які, наприклад, роблять то, що не хочуть. Например, не хотят что-то есть, а все равно делают. Не хотят употреблять, а все равно делают. Это и есть сущность. Сущность это не только черт с рогами в зеркале, да, сущность это то, когда а, мы не владеем собственной волей. Поэтому не обязательно для этого зайти в медитацию. Огромное количество безвольно проявляющихся людей в принципе существует в этом мире. Поэтому мало кто может медитировать глубоко. То, о чем вы говорите, это глубокая медитация, то, когда человек чувствует пространство. А я сейчас говорю медитацию как способ концентрации ума на одном своем намерении. Мои медитации записаны именно для этого. Я веду там голосом. Человек сам мыслительно не свернет. Я веду от начала и до конца. Поэтому вот, например, такие медитации для новичка, они 100% безопасны. Дякую вам. Ну і попереду у нас новий рік, на який ми всі чекаємо. Власне, що обов'язково потрібно зробити до нового року. Можливо, а взагалі не потрібно не робити якихось певних починань. Можливо, на поки ви порадуєте те, що варто на сьогоднішній день розпочинати певні якісь справи вже сі. Взагалі, 25-й год. це год я його так називаю, если коротко, Да, ета год э, знакомства з собою настоящим. Тобто ви повинні дуже реально побачити себе, хто ви є. а не просто какие-то свои теневые стороны, а вы реально должны посмотреть на свою глубокую сущность, суть да, свою, а кем вы являетесь, где ваши приоритеты, где ваше внимание, где ваши выгоды, где ваши достижения, где ваши потребности, качества. То есть очень ясно сформировать а, целостную картину о себе. 2024 год нас готовил к этому, он подкидывал нам много событий. 2025 год он проявит, он не просто будет подкидывать и учить, как это делал 2024, а 2025 он конкретно проявит все в действии. Поэтому сейчас, если есть возможность у людей облегчать свое питание, есть возможность состоять в таком состоянии тишины, состоять в состоянии, прошу прощения за тавтологию, но это будет правильно сказано, именно состоянии тишины. Когда мы имеем возможность э, не сильно быть болтливыми, не сильно быть шумными, кучными, быть э, в состоянии таком, э, ну, глубокого, наверное, даже не просто анализа, а больше, наверное, и внутренней тишины. Когда мы можем уединиться, поделать что-то, пошиться как я говорю, спокойно дома, поделать что-то наедине, остаться со своими самыми сокровенными желаниями. Ну вот действительно немножко пожадничать да, своим временем оставить его для себя. Это будет лучшей подготовкой сейчас, вот до 31 декабря. А вообще всем рекомендую отмечать Новый год 21, потому что 21 это новолетие, это день зимнего солнцестояния, это настоящий природный праздник, когда начинается новый солнечный год, поэтому 21 декабря все-таки считается природой Новый год, а 31 это уже придумали люди. Скажем так, uh, дуже багато хто використовує ритуал uh, написання на папірцях різних своїх бажань, мрії і так далі, і їх спалювати в шампанському. Наскільки він uh -huh. за? є, в принципі, ефективним, або ж, можливо, ви можете порадити в новорічну ніч або 21 грудня, так як ви зазначили, зробити якийсь певний ритуал, який може зробити кожен наш глядач. Мало б дуже правильно, вмісто бокала шампанського, все-таки налити якийсь структурований, кристалізований води. Це либо талая вода, либо же вода пропущена після заморозки. Да, вы можете взяти какой-то графин, бокал и в прямому смысле на этом графине маркером либо бумажкой Как угодно, написать какую-то интенцию, то есть написать какое-то твердое утверждение в настоящем времени. Например, я здоров, я чувствую себя счастливым, я являюсь источником собственного благополучия, я вижу знаки, я под влиянием высших сил, я в безопасности, да, я живу без страха. Вот все что угодно. Я сейчас уже очень много примеров да, привела. Вы это э, пишете, и вот на определенный промежуток времени, 5-7 дней, желательно у изголовья воды поставить этот бокал с этой интенцией. И с утра, когда вы просыпаетесь, в первую очередь вы наливаете из него водичку и выпиваете. Вы увидите, что структурирование воды мыслью, оно тоже имеет э, свою работу. Поэтому я вот такую практику всем рекомендую. Она очень легкая, но очень действенная. Написана теза может быть и одна только, или может быть и несколько? Да. Да, что-то одно должно быть что-то одно в настоящем времени, не с утверждением здесь сейчас. Дуже легкий, я вважаю в принципі ритуал, так який може зробити абсолютно кожен глядач. Тому Поліни, я вам дуже дякую. дуже дякую вам за нього, тому що дійсно, якби це важливо, особливо в наш час. Ну і от, якщо так ви вже кілька слів сказали про порівтам там, порівнянні 25-го і 24-го, так наскільки 25-й він буде легший для всіх людей для України, в тому числі, ніж 2024-й? Я не Ні, віжу двадцять год легче. Я віже його продовженням. 24 -го года относительно Украины все-таки фокус с Украины, по крайней мере, на тонком плане на энергетике смещается, и надеемся, что с этим фокусом завершатся и все военные действия на территории Украины. Вот. Но для человека сейчас очень важна персональная судьба. Сейчас не столько человеку будет важно в 2025 году мировые какие-то катаклизмы и мировые всякие перипетии, как начнет трясти по всем сферам жизни. То есть будут кардинальные изменения. Не просто на словах и в мыслях, не просто читанием постов и страшилками какими-то видео. Нет действительно что происходить какие-то массовые увольнения массовые заболевания вот прям такое вот не просто там каждая пятая семья или там каждый пятый человек а прямо это может быть таким групповым форматом поэтому задача каждого человека пересмотреть принципы и приоритеты и, и прислушаться внимательно к миру и к жизни если им требуется что-то поменять то безосновательно не раздумывая следовать этим изменениям вы на те, що може бути новий якийсь певний вірус, враховуючи попередню вашу тезу? Это не то, что вирус. В принципе, вот, например, смотрите, приведу вам пример. Год назад, чуть больше, полтора года назад, а, в одной из стран СНГ возникла опять корь. А, от кори прививали в Советском Союзе всех просто, да, всех вакцинировали, всех а... прочистили это химозы, да, как я называю, вакцины, ну как бы это химоза действительно, возникла откуда-то корь. Ну вот откуда бы ей взяться в северных широтах? Но ну, она возникла. Опять почему-то новый штамм и так далее. То есть могут быть какие-то вспых... вспыхнувшие, вновь уже известные под названиями определенными нам заболевания, но так они будут учить людей обращать внимание на собственную судьбу. К сожалению, вот этот метод он пока работает, понимаете? Если бы он не работал, если бы люди по-другому как-то более мягко видели то, что с ними происходит, не было бы этого. Но пока, к сожалению, эти методики они работают. И еще раз повторюсь, задача 2025 год каждого человека посмотреть на свою персональную судьбу, то есть посмотреть в зеркало и сказать себе честно, все ли нравится, везде ли он живет так, как хочет. Хорошо, если страшно от чего-то отказаться, если невыгодно от чего-то отказаться, но он живет не по сердцу, это значит, что нужно отказываться. А, Вы сказали про вакцины, про химозу и от, mm -hmm. власне, Если все ж таки а, виникне певна якась хвороба снова повторится в 2025 пятом году, чи варто вакцинироваться, или на вакцина — это зло? Як вважаєте? что вакци... вакцинироваться никому не нужно. Вакцина она усугубляет иммунитет и более того, она его подавляет, а не наоборот. А наш иммунитет он все-таки я живу природными циклами, и я размышляю разумно с точки зрения природы. Я считаю, что все, что выросло на земле, да, оно имеет свойство, то есть нет ничего, точнее, что выросло на земле, что хочет человека убить и истребить. Поэтому, если мы больше будем обращаться к природным циклам, как минимум наладим режим дня, и будем жить по солнцу и по луне, и м, правильно работать со своей психикой, я уверена, что 70% заболеваний просто они исчезнут, ну, как минимум на этом фоне. Вот. А 2025 год, он больше про большое количество психических заболеваний, психика и психологических проблем. Поэтому на это тоже стоит обратить внимание.